Здорово, дневали, станишники! Слава Богу! Слушай слово мое! Слово атамана – закон для казака! А закон для казака – чтить и беречь клятву казачью. Батька атаман! Я еще мальцом заучил священную клятву казака. Прикажи проверить! Добро, читай! Клянусь, что буду верным сыном матушки России. Клянусь! Не подведу я братьев казаков. Клянусь, что буду чтить заветы наших предков и славить оренбургских казаков. Слушай, братья родная, государевый наказ. Казаку уж 19, пора службы заниматься. Собирайтесь понемногу, через час уже в дорогу! Как родная меня мать провожала! Такая доля казака, умеет сразить наверняка. Не ропщи и не души, верно родине служи! Мать, неси икону нашу, да слезу попридержи. Иди, крестник, под иконы святые, да под родительское благословение. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа благословляем Тебя, Сын наш любимый, на службу ратную. Помни нас, родителей своих, и землю свою родную. Не посрами наш род и земляков станичников. Будь верен славным традициям казачьего воинства. Знай, что дома тебя любят и очень ждут. Господи, благослови! Аминь. Благодарствую на том, прощивай, родимый дом. Проводите меня, люди, легче путь, когда гуртом. Ай, голосочки тонкие, звонкие, а у моей гармоники, а мы сегодня, ой, призывные, а завтра будем годненькие. А мы сегодня, ой, призывные, а завтра будем годненькие. Ты не грусти, моя Настасья, любимая залеточка, а на мне серая шинелька, зеленая пилоточка, а на мне серая шинелька, зеленая пилоточка. Ай ты, подружка дорогая, а не удавайся ты в тоску, а как вернулся, вертом на боку, а как вернулся, а я с похода, а с револьвертом на боку. А из наганов летала, а черная смородина, а я белого, ой, провожала, ой, на защиту родины. А я милого, ой, провожала, служу я, нас боевым конем дружу и охраняю, ой, на коне я, а рубежи в родной стране и охраняю, ой, на коне я, а рубежи в родной стране. А мы к войне давно готовы, но война
но мы свое не отдадим.